Эгейское море в Бодруме удивительно чистое и прозрачное. В тихих бухтах вода переливается бирюзой, виден практически каждый камешек на дне. Воздух в Бодруме пропитан солью и соснами, а берег то скалистый, то песчаный, с уютными пляжами и красивыми видами на острова. Днем – купание и прогулки на лодке, вечером – мягкий свет заката и набережные с кафе. Прекрасный Бодрум сочетает в себе комфорт и спокойный ритм отдыха, к которому хочется возвращаться снова и снова.